Всем привет! Вы на канале Свинки с моря, и сегодня в видео я вам покажу, как делаю уборку в клетке у моих морских свинок. И сначала нужно пересадить свинок из клетки, в которой будет уборка. Иногда я их сажаю в загон, а иногда я кладу плед и на него ставлю решетку от клетки. Потом я убираю верх клетки, и если вы заметили вот этот вот обгрызок обоев, то это сделали мои свинки. Убираю все аксессуары из клетки, домик, миску, коврик ПВХ, и как-то так выглядит клетка, в которой не убирались 3 или 4 дня. Основная часть уборки — это убрать весь наполнитель из поддона. Убираю весь наполнитель совком, а пыль собираю щеточкой. После этого остатки пыли собираю мокрой тряпкой. А также подметаю комод, на котором стоит клетка. В чистую клетку насыпаю наполнитель. У меня это древесные гранулы плюс коврик ПВХ. Возвращаю свинкам их домик, а также ставлю решетку в клетке, которую я уже предварительно помыла. Вешаю поилку и кладу сено. Вот и все, клетка готова, остается заселить свинок. Было все видео. Всем спасибо за просмотр. С вами были Свинки с моря. И всем пока-пока.